Нашли мы офигенный каток. Единственный каток, который вообще есть у нас в городе. И сегодня он почищен. Он реально огромный. И даже лед чистый. Вот ребята молодцы. Чистили долго и все сделали. Приезжайте кататься. Я не знаю, будет видно или нет. Тут прочистили аж длинную-длинную такую дорожку, метров 300. До самого конца карьеры. Огромную площадку.